наша прекрасная земля, ее поля, леса, реки, города. Как красива наша земля с юга. Как прекрасно смотреть на нее. Сквозь сеть алмазную зазеленел восток. Вдаль, по земле таинственной и строгой, лучатся тысячи тропинок и дорог. О, если б нам пройти через мир одной дорогой, все видеть, все понять, все знать, все пережить, все формы и цвета вобрать в себя глазами, пройти по всей земле горящими ступнями, все воспринять и снова воплотить. Спасибо Тебе, Господи, за нашу землю, за это божественное чудо, которое Ты создал, которое мы видим своими глазами, чувствуем своим